Привет, новый день и буду записывать новую торговую сессию. Сегодня я начинаю с баланса, давайте все покажу. 1122 доллара, с этих значений буду сегодня стартовать и в принципе риск на сделку у меня такой же, 1,5% и на всю торговую сессию 5%. Почти сразу открыл первую сделку. Мы видим, что у нас монета находится в лонговом движении. И у нас тут довольно-таки наглядно демонстрируют, что у нас сильный покупатель. Есть очень быстрые импульсы вверх. Все продажи, которые у нас были быстрыми импульсами, также откупаются. И общее здесь настроение, как мне кажется, более такое лонговое. И из-за этого трейдеры, скорее всего, будут открываться здесь по тренду и попытаются заходить в лонг. Поэтому я открывал здесь шортовую позицию и попытаюсь взять какой-то импульс вниз в 1-2% движения. Okay, let's go. Так, в этот раз, надеюсь, нас пробьет, потому что было несколько импульсов четко в это круглое число 24, и цена откатывала. На этом фоне, да, здесь было много стоп-лоссов, и пробили их очень сильным импульсом. Поэтому тут была точно очень хорошая сделка, и закрыла нас здесь по тейк-профиту. Открыл вторую сделку, но у нас монета очень волатильная здесь. И тут буквально, я считаю, эта сделка будет на несколько секунд. Поэтому давайте поставим свой take profit где-то 1 к 1, либо же вот за круглое число, где в теории могут прятать свои стоп-лоссы трейдеры. Мне показалось, что здесь у нас монета только залистилась, и мы, в принципе, сейчас находимся, скажем так, в лонговом движении на стадии роста. И вот здесь после очередного отката у нас создается впечатление, что откат закончен. И мы начинаем довольно-таки наглядно двигаться вверх. При этом есть у трейдеров возможность ставить какие-то короткие стопы и потенциально ловить продолжение движения, импульс, либо там обновление максимумов. Ну, скажем так, возможностей для входа дали множество, и поэтому я открывал здесь шортовую сделку. Думал, что должен случиться какой-то импульс, чтобы закрыть трейдеров по стоп-лоссам тех, кто заходил здесь с большими плечами. И открыл третью сделку. У нас волатильность на монете также очень большая. И мы стали в такое нисходящее движение. И в какой-то момент подошли к уровню сопротивления, от которого цена постояла на месте и начала постепенно двигаться вниз. Движение вниз у нас идет не очень быстрое. И мне показалось, что здесь трейдеры могут попытаться заходить в шортовые сделки, брать потенциально какое-то движение дальше вниз. А мне показалось, что должен случиться импульс вверх, и мы, скажем так, всех тех, кто вот здесь заходит в шорт, закрыть каким-то движением вверх. Поэтому открыл я здесь лонговую позицию и посмотрим, как закроется третья сделка. Импульс в нашу сторону происходит, и вполне возможно, что прямо сейчас нас здесь может закрыть под тейк-профиту. Но, к сожалению, сразу же меня не закрыло, но, в принципе, чуть подождал, и сделка также закрылась у нас с прибылью. Открыл я еще одну сделку по монетке Хеми. Мы видим, что у нас есть определенный уровень, к которому монета, очевидно, скажем так, поджимается. У нас было одно касание, второе касание, сейчас третий раз подошли, и постепенно мы к нему подходим все ближе и ближе, но движение также идет у нас довольно-таки медленно. Тем самым дая возможность трейдерам открывать позиции, и потенциально есть куча возможных мест, где можно ставить короткий стоп-лосс и потенциально не рисковать особо большой, скажем так, большим количеством денег и потенциально брать большое движение. Поэтому я также здесь открывал шортовую сделку и хочу взять движение вниз на сбор стопов лонгистов. Тут есть круглое число 13, за которое мне показалось, что будут прятать основное количество стопов. Также ближайший минимум. И именно поэтому поставил я там свой take profit. И посмотрим, как закроется данная сделка.
Тут, к сожалению, немножечко не дошло у нас к тейк-профиту, и цена довольно-таки быстро откатилась, и сейчас закроет меня, скорее всего, по стоп-лоссу. Но я в моменте увидел, что мне не особо нравится, как цена движется к нашему тейк-профиту, и чутка поближе переставил стоп-лосс, тем самым уменьшил свой риск в этой сделке, и, как мы видим, это было правильное решение. И открыл еще одну сделку, монетка у нас сейчас растет, подошла к уровню поддержки, от которого начала постепенно отрастать. Отрастает у нас также довольно-таки не прям быстрыми движениями, и складывается впечатление, что в принципе можно зайти здесь с коротким стопом, потенциально взять какое-то движение вверх. Именно поэтому я открывал здесь шортовую сделку, хочу взять какие-то 2% движения вниз на сбор стопов всех тех, кто вот сейчас заходит по тренду и открывает лонговые позиции. Подошло прям к нашему тейк-профиту, и быстрая сделка здесь закрылась почти сразу же в тейк-профит. И, наверное, я буду завершать на этом торговые сессии, потому что уже прошло по времени довольно-таки много сначала. Хоть сделок было и небольшое количество, но в любом случае получилось поторговать в плюс. И в процентах это, кстати, ощутимый прирост к балансу, как мне кажется. Заканчиваем с балансом 1200. И с этих значений буду начинать чуть позже уже следующие торговые сессии.